Ну что, блядь, убедились нахуй, что Марклин, который ходит с лыжей, лыжа не делает ему никаких проблем. Наоборот, придает определенный звук. И они встроены в колеса. Это просто охуенный, охуенный звук. Вот кто думал, что мартинская лыжа мешает? Она никак не мешает. Ну никак. Ну чё, слава Марклину, как всегда. Я просто не прекращаю защищать это мнение, потому что идиоты говорят, что там лыжи у Марклина, блядь. Ну ебитесь, блин, со своими другими переходами, блядь, пиковскими, хуиковскими, пидорастиковскими. Нету ничего лучше Марклина. Послушайте звук. Ну что, выживем или как, блядь, или все на Марклин пересядем? Ну сосите у Марклина, все, блядь, все сосут у Марклина.